Что там накидали? Следом своевременно оплачивает проезд. При оплате проезда в поезде перед рядом своевременно оплачивает проезд. При оплате проезда в поезде перед рядом своевременно оплачивает проезд. При оплате проезда в поезде перед рядом своевременно... Короче, буквально 100 метров проехали тут. И тут трындец. Блять, мои котелки. Короче, возвращаемся назад. Смотрел навигатор я. Тут тропинка, она чисто в болото приходит и все. Лишний километр зря проехали. Я тоже без права. Идите на дорогу. Могу больше не бегать. Самолет впереди. Самолет полетели классно. Хорошо идем. Вот. Собирались на скорую руку. Прям немножечко спица. Ничего не попало как следует. Все гремит. Воу-воу-воу-воу-воу. Сейчас будет лютый спуск с песочком. Можно упасть. Можно упасть. О, бля. Не спеши, реально. Хорошо идет. Все, свернули вверх. Свернули сразу в лес. Здесь так сразу пайфол, просланник. Такие охрененные здесь елки. Сейчас счастье кончится. Здесь такая дорога, наверное, будет километр, а потом начнутся опять буераки. Стой, стой, у меня шнурок. Блять, шнурок на шатун намотала. Ай, гора началась, идем пешком. Тягунок. Мазда отпускает, сразу скорость убирает. Птички летают, так все нежненько, аккуратненько. А мы с Азаматой только что устраняли утечку газа. У этой китайской горелки дешевой раскрутился вот эта гайка. И отсюда просто травило адским просто потоком. С лягушками. Ай, перекусываем дошираками с бутерами. На вечер будем гречку с тушенкой делать. До вечера еще далеко. Да. Ехать далеко. И сейчас поедем попробуем посталкерить. Там есть заброшка одна прикольная. Короче, 3 часа дня, 28 мая. Ровно неделю назад я здесь уже был.
И теперь здесь снова нос за матом. А? О? Жрать. Жрать. У Замата, да, одна мысль — жрать. Я его держу на коротком поводке, заманиваю, уговариваю ехать дальше, потому что на ужин будет гречка с тушенкой. Хочешь, чтобы я Вон какая тут красота. голодал? Сдох. Сейчас поедем заброшку искать и родник. Опачки, тут у местных даже мусорка есть. Думаю, да, или как? Замат, там надо дорогу к ручью найти. Да, офигенские места. У тебя ветка в цепи. Мы ручей уже проехали. Ребят, нам карту Тихо, дай. тихо, сейчас придет ваш начальник. Нет, мы далеко очень от лагеря. Ну, вы знаете места, где что, как? Верхово. Озера. Спортивное Мы вот- ориентирование. Нам нужно озеро Монетка. Вот эта рыбка была. Да. Монетка. Ну, есть? смотрите. Да, вот. Вот это Монетка. Это... Пошли, вот. А мы хотели родник найти. родник, это вообще не тут. Это недалеко от Монетки. Ну, вот. Видите, а мы дальше проскочили, и вы тоже дальше проскочили. Вон по дороге идете и направо сворачиваете. Ага. Справа это вот туда или вот туда? Мы вам можем... Ну, ищите, короче. Вам туда. Все равно. Если это монетка, то мы ее прошли. Ну да. Что по карте? Короче, мы проскочили наш родничок, а девчонки тоже свое там какое-то КП проскочили. Помогли им навигаторам найти место. Назад они пошли. Давай, газуй. Сам свернул какую-то тропинку, нахрена-то? Не, я думал, так тропинка. Думать не надо. Соображать надо. Милота. Здесь, конечно, бурелом. Через такой лес ломиться с великом вообще нереально. Даже пешком тяжело. Вода вообще чистейшая. Не, Ну, холодный реально. Я ее схватил, не знаю, как она мне сейчас. не наливай целую, дай попить. Попробуй. Она холодная, реально, смотри, чтобы по горлу не дало. Может, твою вылечить, которую мы из города взяли? Так,
Мостик. Машина там проедет, а для нас здесь. Вах, какие зачетные места. Ну прям в одно место. Вырубочка. Ну отсюда будет. Давай, сейчас мы срежем. Сейчас мы с Азаматом срежем. У меня кастрюли гремят в рюкзаке. Оу, оу, оу. Кстати, не, вот видно сушина уже, сухое место. Давай, Азамат, дорога для твоих колес. Я просто запутался. То ли слева заброшка, то ли справа. Я думаю, здесь асфальт вообще, как городского типа поселок. Ну, какая хрень. Нездоровая. Ага, заброшка здесь. Че? О, ты еще маленькая. Ты еще маленькая, не знаю, большая. Вот справа маленькая. О, нашел эту заброшку, вот она справа. Квадратненькая. Из кирпича красного. А может, это еще не она. В интернете она более какая-то высокая. Нам до Адского озера ехать как минимум 10 километров по таким дорогам. Я пока Азамату цифру не называю, чтобы он не начал кипишовать. Пока мы едем, еще ни разу алкоголя не потребили. Так что ехать весьма скучно. Оп-оп. На камере выключена коррекция искажений и выключен стабилизатор. Решаю без стабилизатора потестировать, чтобы оценить качество картинки. Потому что, мне кажется, стабилизатор как-то замыливает картинку. Дремучий лес. О, здесь тренируют. Бушкрафт тут тренируют. Оп. Азамат, фонарь доставай. Там походу землянка. Азамат говорит, здесь баню устроили. Да, походу баня. Там баня. Кирпичи вот. Это все. Фу, мерзотное место такое, сырой, комаров. Ну там влаги натекло. Не лезь туда. Там вот, Вау. искривилось, Выкопано до хрена земли. Печка из бочки. Труба. Воняет плесенью, фу, гадость. Валенки. Да, пошли навес посмотрим. Кто-то здесь люто выживал. Ягоды даже сделаны. Палок сюда накидали. Кто-то себе это сделал. Компот. Вон посуда. Красные ягоды. Травишки. Да, здесь ночевать можно А вот вон, здесь спали, да. вдвоем. Стол построили. Вообще серьезное сооружение. А что вокруг деревьев? В лесу ветра нету, хорошо тут. Так, ну где наша дорога? Ты куда поедем теперь? Нашего сюда. Время уже 6, сколько сейчас? Сейчас, не знаю. У тебя же часы есть, Я нет? уже потерялся во времени. Вообще лютая. Враг не пройдет. И вот прикольная речка. Аланец.
Вот это лютый завал. Тут, походу, мост был. Давай. А теперь я с великом пойду. Оп-оп-оп. Надо чехол. Ебать, он качается. Ой-ой-ой. Принял бы хоть, я сейчас подъем. Назад тяжелый, Я тебя тоже вытянул, блядь. Все, молодец. Теперь справа вырубочка. Ветерок. Самат надымил. Вот такие злоебучие горки, да. Все, я дальше не поеду. Хоть босиком идти, такой песочек соблазнительный. Если бы не шипованные. Короче, мы выехали в поля, походу. Здесь мы с Катюхой были вот в этом поле. Ах, красотища. Я тут был в прошлом году. Смотри, мы с Лемболова ехали, вот оттуда вот заехали. Вот дорога здесь, вот стояночка мы здесь посидели и туда в поле поехали. Отсюда до озера, короче, все рукой подать. Самат увидел, там реально что-то горит. В луговом вон. Дым такой на всю поле. Да, дым, и идет он направо куда-то. Плохо с рюкзаком. Тащимся. Вот так вот. С рюкзаком приходится ехать. Это не кайфово. Ой. Новое седло неплохо себя показывает. Могу полностью распрямлять ногу, не обламываясь. В сочетании с велопамперсом мы просто чудесно ехать. Даже с рюкзаком. Без рюкзака вообще лафа будет ехать. Фух. На вершине холма этого поля. Вот, горит. да, такой локейшн. И там что-то горит. Там должны быть поселки типа Луговое, что ли.
Какая тут няшная гравийка из крупного прям щебня. Запоминайте свароточку. Забытое озеро. Вот здесь можно только на хорошей машине проехать. Ну, посмотри сам, какие. Какой клиент тут местами? Перевоз. Сюда можно заехать тогда. Там был участок люк и вообще погулять. Понесло. Ну вот, кажется, приехали вот опять эти холмяки. Вон там оно, адское озеро. Фу, адское. Забытое, а? Все, приехали, да. Все, дальше не могу ехать, пешком пойду, бля. Вот здесь прямо сейчас стоянка сразу будет. Ебать. Ща бы тут уебался. Забытое озеро. Красотища лютая. Хер знает, уже устали, время 7 почти. Наверное, ночевать надо, уже никуда не ехать. 19,5 км накрутили сегодня от станции. Хотелось бы, знаешь, куда вон изведать? Может, там вот на холме есть стоянка. Объехали чуть озеро, здесь еще одна стоянка есть такая вот. Угрюмая стоянка здесь. Место для палатки тоже есть, конечно, можно переночевать, но я пойду дальше прогуляюсь, может что-то еще есть. Вот там на горке прикольно было бы вообще, сверху все видно. Оу! Тоже целая поляна. Большой слет можно устроить. Вообще, короче, нет проблем с местом. Обошел почти вокруг озера. Вода прозрачная, пить, думаю, можно. Вон та стоянка, откуда мы снимали. Вот еще одна стоянка. И здесь такая милота вообще. Кордончик такой. В принципе, здесь тоже можно поставить палатку. Комарики, конечно, будут, потому что вот ручей. Пойду еще туда вот наверх заберусь. Вообще красиво. Красиво, зато сидеть есть. С дровами тут вообще нет проблем. Ой, красота. Блин, я палатку на горе поставить, там ветер обдувает. Что там за горой? О, вообще вот сюда хочу. Хочу сюда. Прямая плюха такая. Есть здесь сидеть. Лютый вид на озеро. Положи все барахло, чтобы тебе проще тоже было. Я на спину одену. Ну, все, да? Ленивый Витя! Ящик, дровишку
Вроде не увидел. Откуда дровишка? Я ленивый, я давал. Из леса вестимо. А то угли полетят у нас. Там лес сейчас сухой вообще, пиздец. Нахер. Такое вот козырное место. Тут там то ли вырубка, то ли такое идет овражина во всю длину вокруг озера. Вот там видно другой берег туда, типа горы тоже. Забраться интересно бы. А с этой стороны просто лютый вид на озеро. Просто мы на горе находимся. Замат занимается костром. Здесь, наверное, где-то палатку поставим. Короче, место козырное. Единственное, меня смущает, здесь вся земля в таких дырках. Вот, как бы норки. Куча просто этих дырок. То ли жуки какие-то ползают, то ли кроты, черт его знает. Как мы на этом спать будем? Кто-то нам будет, я думаю, тыкаться мордами в наше днище. Ничего себе ты пионер! Не надо еще какую-нибудь деревяшку найти. Ты где такому выживанию научился модному? Вот, смотри, вот эту, давай обрубим вот. Здесь. В принципе, может, да? Сейчас положим и там посередине, вот здесь, короче, зажжем его. Нормально. Так, У нас будет микронадья с Азаматом. Фриска! Режим ярости. Щепки сделаем. Он гнилой, блин. Только середина нормально. Да пофиг, сгорит. А то тут начал. Это не так, это не то, блядь. Ну, блин, а. Старого ростовника хочет наебать. Ох, как адово горит. Вот прикол, блин. Я вот эту хреновину на 2 секунды только в костер положил, потом мы ее вытащили, она вот принялась гореться. Настолько высохла за несколько недель без дождей. Прикол. А вот там снизу, когда у воды стоишь, костра не видно. Офигенно, так персональное озеро, персональная гора. Вот такой у нас спуск к воде. Здесь я взял воды сейчас на чай. Прозрачная вода, хорошо, микроорганизмов немного. Думаю, после кипячения пить запросто можно. Какая-то хреновина плывет. Пойду посмотрю вторую стоянку большую. Отсюда вот я стою и до костра вообще не вижу. Дым едва уловимо видно на фоне неба. Вторая стоянка выглядит вот так, если идти со стороны нашей горки. О, здесь вообще плацдарм для автомобилистов. Ну нафиг в таком месте тусовать. Да, здесь лютая подготовка, конечно, для больших команд. Видно, что сюда возвращаются часто. Сетки. Уберите за собой, пожалуйста. Туалет. Не сри, где попало. Ну да, где попало. Где приспичило, там и срать надо. Где же озерцо? Опушка леса. Озерцо где-то слева оно. Ага, как-то я неудачно обошел его вокруг. Вокруг вот оно, озерцо.
Вот эти сосенки. Еще одна вершина. Но озеро такое заболоченное, хрен к нему подойдешь. Ой, я прям поднялся на такую вершину какую-то. С нее прям видно, вон лес там такой. Вершинки, верхушки только видно. Сейчас попробую пролезть в этой дыре. О, хорошо быть дрищом. Ну, сверху вот так видно. Вот такое интересное место. Тут обрывчик пошел. А где мы тусим? Ага, мы вот где тусим, снизу. А там вон еще одна вершина есть. Туда мы тоже не забирались еще. Отсюда видно дым с заматом. Мох прям хрустит. Предъявите вашу шишку. Сейчас тебе болт вывалю. Че, готов чай? Шишка взорвется. Что, чай уже заварил? Да. Фига ты такой? Я ну. его заварил. Так, ну что, костер мы забубенили. Сейчас будем гречку будем фигачить. Уже 9, потому что часов. А замату кушать надо. Да, идет закат. Я, короче, пойду закат поснимаю. Так прикольно. И за водой сходишь. Какой водой? Я уже принес воду. А руки помыть. Вот такой вот закатик. Сейчас солнышко завалится и все. Прикинь, даже не шатается. Как-то он стрёмно поставил на корягу, ну... Наша палатка, подсушиваем спальнички. Не, лютое место вообще. Солнце прямо еще закат, вот с горы видно, вот оно. Вах, вах. Там уже половина. Практически. Азамат жалуется, пол-литра мало, говорит. Пиздец, блядь, мало. Надо было мне пойти еще купить себе. Я бы с пол-литра здесь... А ты не себе это купил? Себе Надо купить, еще было как брать. будто это не тебе. И, короче, прикол, сегодня полнолуние, вот там вот полная луна. Азамат сегодня, блядь, просто как вурдалаком будет. Сегодня будет трэш и содомия. Или, надеюсь, не будет. Надеюсь, все будет мирно. Блядь, я ни в одном глазу Реально вообще. луна, и там напротив солнце, закат. Смотри, солнце с луной рубится. Луна Да побеждает. пиздец, не Луна говори. побеждает. Короче, мы нашли косяк с этим... Китайским баллоном, блядь, ёбаным, блядь. Не баллоном, а китайской горелкой дешевая. У нее здесь все раздраконилось, и газ вытекает из втулки. Короче, смотрим сюда, блин. Внимательно. Открываем Сильно не чуть-чуть. открываем. Перекос делай, сначала послушаем. Вот она, все, пошла отсюда. Все, харе.
Короче, будем делать гречку с тушенкой. Обзор вот на такую тушенку. Только мясо здесь, говядина тушеная. О, много жира. Жир это хорошо, нам сейчас надо запассеровать лучок. Поэтому очень в тему будет. Кстати, да, там внутри мясо, прикольно. Так, беру жир, сейчас его растопим. Нормально. Мне кажется, это мясо или что это? Да, мясо, куча мяса, круто. Зачет тушенки. О, смотри, мясные волокна целые, видишь? Угу. Целая банка мяса. Где нарезать будем? Режь так, руками можешь нарезать? Не, ну то, чтобы ее полностью нарезать, так. Как так? Ну кольцами, ну такими толстыми зачем? Ну режь, ладно. Вот так вот обычно режешь, 3-4 миллиметра. У нас будет с мясом, вон комары туда залетают. Короче, у нас тут такое полено вот лежит, дерево. И с него все соскатывается, так что решили сделать столик, побушкрафтить по фану. Нормальная столешница будет. Зашибись. Давай, поднажми. Солнце село, гречка у нас замешалась, тушеночка сейчас настоится, пропитается и будет окей. Замат решил показать, как это делается по-правильному. Все, короче, побушкрафтили, можно и похавать. Гречка с такими вот кусками тушеночки, майонезик, колбасочка. Подлец, блин. Я думал, он возьмет мне что-нибудь еще тоже. А тут приходится жрать, блин, из банки, блин. Начинается. Закрой хоть ее, поостынет сейчас. Давай, нас сейчас сожрут. Мы должны сожрать первыми. Сейчас вурдалаки полезут, полная луна.
что делать не приходится. Выживание само собой происходит. Азамат все обеспечивает. А лучший друг в походе. Дэшка у нас воспламеняться начало там. Поленом. Может его поближе в костер, чтобы это. А это уже положили. Че положили? Что тут делать? Азамат продолжает какие-то ритуальные действия делать. Я не знаю, что он удумал. Он здесь соорудил такой ров вокруг всего кострища. И это напоминает глаз. Это такая мистика прямо от Азамата. И он здесь все вокруг поливает. Азамат, что происходит? Расскажи мне. У волшебника Сулеймана все по-честному, без обмана. Он говорит все без обмана и по-честному. Азамат решил совершить еще одно действие. Давай. Он делает что-то новое. Он делает розжиг. Он вставил в костер пробку. Это что такое? Это башкирская свеча? Есть финская свеча, это твой метод. Да, это мой метод, блядь. Блин, мы ложку человека просто... Экстренное включение, нам дали газ. Я шишки подбрасываю ногами. Птицы здесь вообще дюпельные. Таких я не слышал еще. Как перфоратор одна орет, другая. И там полная луна. И мы сжигаем все это сжигаем, все в печь. Все в печь. Завод вообще какой-то в микроспальник забрался, не может развернуться, лежит, страдает уже минуты 3, наверное. Ё-моё. Да что ты делаешь? Просто вот так было. Блин, надо было купить себе другой большой. Зато у него подушка есть надувная. Ой, ладно, пора спать, уже почти 2 часа. Блин, время 2:30. Эта птица, она то слева каркала, теперь направо полетела. Потом вроде затихла. Теперь снова еще ближе к нам подлетела и орет. Ну поднимись, сходи по дереву, ел мне. Не, там холодно. Такой звук прикольный. Охуенный. Как сигналка у машины.